технологии, с которыми мы не в силах были справиться и бороться. Они кричали, что разом их богато. А где их сейчас богато? Капитализм, который оранжевая власть, которая пришла в 2004 году. Помощь! Скажите! А бандиты сели в тюрьмы? Они боролись с режимом почвы. Где режим почвы? Его уже нету давно. Но наши товарищи до сих пор гниют за стенка. Летом прошлого года, когда была создана антикризисная коалиция, вы помните, какой вой поднялся в Верховной Раде? Это был вой. Эффективный человек сегодня должен признать, что на сегодня Верховная Рада поддерживающим фактором в Украине, страшно подумать, на что ли сопротивление ваше и парламента в этой сегодняшней ситуации. Поэтому я благодарен, за то, что вы сегодня защищаете единство Украины, за то, что вы проявили готовность остановить очередной поворачивание которую я заканчивал и вчера свое выступление с этой трибуны словами, которые прошли проверку времени. За одно избавление. Не Бог, не царь и не герой. Добьем... Да. Давайте. Дорогие друзья, у нас вчера был творческий конкурс, личного рода четверостейший писем, песен, сказок было написано по поводу событий. Конкурс не объявляли, но письма продолжают поступать. Поэтому я вынужден, но те, которые возможны для прочтения, засчитывать с этой Я старый производственник. Я не один год работал на железнодорожном машиностроительном заводе Киевской Объединения. Если у них работа, и когда вы все это дело поймете, вы Щоб піддержити нас а, не нужны нам сьогодні, ніякі никакі... поднимать піднімати цю економіку. А якщо нет... друзі? То... Відуча та мальовнича наша країна. Вона дуже багата на свої таланти, на тих людей, які вболівають за свої родини і за своє майбутнє. Буде нас об'єднувати і на І я хочу запросити на сцену представника мальовничої. І... Зараз нам донесе свої таланти, а ми з вами будемо слухати лауреата міжнародних на сукрасних фестивалю Червона рута меню Олександр. Вітаємо! його! Доброго дня, майдан! Я на острий! Супер поїхав і далі! Вот такими талантами славится наша Украина и партия регионов. И я хочу пригласить на сцену представителя депутата Украины, моего боевых... коллегу. Вас мой Донбасс! А вы... Все мы здесь и... сегодня! Чтобы показать Ющенко, что мы против распуска парламента Донбасс. и считаем его указ незаконным. Ющенко считает, что коммунисты, социалисты и партия регионов, но он ошибся. Коалиция работает и работает на ура. Как говорится, кризиса. Как Ющенко решил провести перевыборы, чтобы втянуть Украину в НАТО и чтобы мы стали рабами Соединенных Штатов Америки.